апчи, чихание и кашель, кстати, как и насморк, это полезная защитная реакция организма в ответ на попадание на слизистую инородных веществ. Это могут быть бактерии, вирусы, аллергены, пыль и так далее. Это рефлекс, направленный на эвакуацию слизи из верхних дыхательных путей, и именно чихание и кашель ответственны за распространение инфекций и развитие эпидемий. Человек ощущает чувство щекотания в носу, потом делает глубокий вдох и сильный энергичный выдох с закрытой голосовой щелью с участием мышц живота, грудной клетки и диафрагмы. Мокрота в этот момент выталкивается через носоглотку со скоростью до 100 метров в секунду и вылетает до 3 метров от человека. Частички мокроты содержат вирусы. При высыхании мокроты вирусы вновь могут попадать в воздух.